Друзья, всем огромный привет! Несмотря на то, что Новый год уже прошел, хочу вам показать, как можно сделать вот такой очень несложный, симпатичный камин своими руками. Весь процесс подбора материалов, сколько чего понадобилось, я обязательно укажу в описании под видео. А если вам интересно, обязательно оставайтесь со мной и всем приятного просмотра! Для камина нам понадобится пенопласт, который мы приобретали в магазине Leroy Merlin. Стоимость одной панели составила 22 рубля. Также понадобится клей монтаж момент вот такого образца, не обязательно с пистолета, можно обычный взять клей. Сначала склеиваем основание, оно будет состоять у нас из двух листов. Хорошо промазываем со всех сторон клеем каждую сторону и также оставляем в середине несколько полос клея. Этот клей не обязательно наносить очень густым слоем, можно сделать капельки на расстоянии от 2 до 3 сантиметров или одной полосой провести по всей длине поверхности. Для прочности мы на поверхность положили две большие книжки. Теперь будем собирать каркас нашего камина. Для этого с каждой стороны крышки мы отступим по 5 сантиметров. Можно прочертить это расстояние ручкой, чтобы ровно приклеить наши боковые стенки. Для того, чтобы крепко схватились две панели, необходимо не менее 10 секунд подержать обе половинки, хорошо прижав друг к другу. Задняя стенка камина будет состоять у нас из двух частей. Мы между собой их склеили и оставили для полного высыхания. Декоративные панели с помощью стусла вырезаем под углом, промазываем клеем и будем наносить на нашу поверхность камина.
Верхняя часть стопки у нас будет состоять из двух частей, но при этом не будет наружной, так как декоративная панель будет полностью закрывать это пространство. Вот такой у нас получился черновой вариант. Теперь у нас в дело пойдут обычные бумажные салфетки, купленные в пятерочке. Они обычные белые, сейчас я вам покажу. Вот я достала кисть. Я взяла вот такую тоненькую кисть и клей ПВА. Сейчас мы будем поверхность обклеивать столешницы нашей. У нее пористая поверхность, и для того, чтобы нам добиться матовости, пока в один слой будем проклеивать, потом будем красить. Кирпичики мы, скорее всего, приклеивать не будем, будем декорировать только вот этими панелями. У нас еще есть одна панель, это вот такая вот декоративная панель. Мы хотим ее прикрепить как раз под нашу крышку нашего камина. Примерно это будет выглядеть вот так, только ее надо будет правильно подрезать. Еще будут у нас декоративные панельки по бокам, очень тоненькие, которые мы купили. Все расчеты я укажу в описании под видео, сколько у нас ушло денег, что мы купили, и по количеству тоже я вам напишу. Кстати, вот эти декоративные панели, это по вашему желанию. Такую мы купили одну. Таких мы покупали 3 панели, и тоненькие мы купили тоже, тоненькие мы купили 2 штучки. Ну все, сейчас я приступаю, буду обклеивать и потом покажу, что получилось. Перед работой клей надо будет обязательно перемешать. Перед тем, как наклеивать салфетки, надо обработать сначала поверхность клеем, потом наклеить салфетку и обработать сверху еще клеем поверх салфетки. Салфетки лучше накладывать так, чтобы не было именно наложений, не было слоев, потому что когда они высохнут, будет вот это наложение очень сильно видно. Поэтому лучше делать стык-стык или минимум хотя бы пару-тройку миллиметров. Вот одна стенка уже у меня готова, клеится очень быстро. Лучше сначала намазывать клеем стенку, потом приклеивать салфетку и сверху уже промазывать еще одним слоем. Сразу же после первого слоя видно, что убирается вот эта вот пупырчатая фактура, и не видно вот этих дырочек, и не видно даже, что это пенопласт. Я думаю, что когда даже еще покрасится, будет вообще незаметно, что это именно из пенопласта. Фактура мне, кстати, очень нравится. Она, знаете, такая, как старый лак такой, у дерева, как потрескавшийся, и смотрится довольно-таки оригинально. Теперь мы будем делать верхушку таким же точно способом, то есть макаем кисточку в клей,
Слой не обязательно делать сильно толстый. Красим поверхность. Пока я боюсь наверх ставить какие-то тяжелые предметы, сам камин не до конца подсох. Написано на банке, что клей высыхает, который склеивал панели, от суток до 2 суток, поэтому пока он сейчас у нас на просушке. Ну все, первый слой клея готов, теперь приклеиваем салфетку. Салфетки у меня тут внизу, надо положить сюда. Пока одного слоя достаточно салфеток. Я кладу так, чтобы загнуть сразу же на бока. Кладем, руками расправляем. Клеится все очень легко. А вот эти места можно будет обрезать просто ножницами вот таким образом. Сейчас пройду я сверху слоем клея. Пожалуйста, первый слой. Тут, наверное, плохо видно будет. Первый слой готов. Ну все, таким образом мы сейчас всю крышку камина обработаем, и я покажу, что получилось. Сегодня уже следующий день. Наш камин подсох. Черновой вариант выглядит вот так. Мне осталось его покрасить. Низ я обклеила, чтобы не было сильного шва между двумя плитками. Простой обычной пищебумага для принтера. Ширина у нее полосок 6 сантиметров получилась. И я несколько листов приклеила. Мне, в принципе, вариант очень нравится. Я не буду делать никаких кирпичиков. Он останется так, как есть. Надеюсь, в белом цвете он будет лучше смотреться, потому что клей, когда высох, немножко пожелтел. Единственная дилемма получилась, что не совсем правильно мы вырезали вот эти молдинги, потому что надо настолько аккуратно уметь их вырезать, чтобы все сошлось, и пришлось вот эту часть нам составлять из нескольких частей. Вот, и я думаю, что при покраске это как-то скроется, этот дефект, может, этого будет не видно, возможно, может, мы какой-то декоративный элемент туда сделаем. Меня муж вообще предлагал туда поставить электронные часы, найти под размер и вставить в это отверстие. Вот, но пока все. Как только я его покрашу, я покажу, что получилось. Он на самом деле очень легкий, такой невесомый, его можно переставлять с одного места на другое. Мне это очень нравится, что он транспортабельный, и по вашему желанию вы можете его переместить хоть в спальню, хоть в другой конец комнаты. Это вообще здорово. Так, у нас сейчас последний заключающий этап, это покраска нашего камина. Будет покрашен он эмалью акриловой, просто белая матовая. Сохнет он 2 часа, это эмаль, довольно-таки быстро. Пока я основание не приклеила, то есть он у меня стоит отдельно, я хочу сейчас отдельно это все покрасить и потом уже приклеить. Постелила я обычные пакеты и начну я к покраске, потом покажу, что у меня получилось. Смотрите, открыла банку, это новая абсолютно краска, а у нее чуть больше половины. Да, конечно, если вот так вот смотреть, вот так вот наливают краску в магазинах. Ну ладно, приступим. Наверное, начну я красить с поверхности. Сейчас вот размешаю. Кисточка обычно у меня такая тоненькая. Вообще лучше, конечно, с поверхности убрать разные пылинки. Первый слой я нанесла.
Вот, наверное, до сюда, не знаю, передает камера или нет, но я уже вижу оттенок здесь белого, а здесь вот такой, знаете, как желтоватый. Результат мне нравится, буду продолжать, и, возможно, даже я покрашу в 2 слоя. Ну вот, наконец-то закончили мы наш камин. Покрасили его в белый цвет. Я уже поставила свои декоративные тарелки, которые привозила из разных стран. И вот такой вот он у нас получился. В принципе, результатом я довольна. Мы его сделали, конечно, за несколько дней, но при этом не сразу. Скажу, последний слой краски, который я наносила, он сохнет не 2 часа, как заявлено, а сох он у меня всю ночь. Ну, скорее всего, зависит еще от поверхности, потому что оклеивала я салфетками, возможно, на чем-то другом, древесине или еще на чем-то, высохло бы быстрее. Нижняя часть у меня не прикреплена, поэтому ее можно двигать. Эту модель я взяла также из интернета, из ютуба, то есть когда мы делали подставку под камин, мы учитывали расстояние плинтуса. Получается, что у нас сам пьедестал находится близко к стене, а подставка буквально на 2 сантиметра отходит от стены, потому что там плинтус. И, соответственно, может этот камин передвигать, нет никаких прикрепленных частей, он очень легкий и, в принципе, легкий в сборке. Хочу показать, сколько ушло у меня краски. Изначально я показывала, что эта банка не была полной, и ушло, наверное, половина где-то банки, осталось где-то 1/3, вот примерно вот столько, наверное, краски. При этом, что я красила только лицевую внутреннюю часть, самого камина, заднюю часть я не окрашивала. Потому что с задней стороны все равно, в принципе, она не нужна. И также подставку я не окрашивала с нижней стороны и со стороны, где будет находиться плинтус. То есть, в принципе, бюджетный такой неплохой камин можно соорудить буквально там за пару дней своими руками. Пишите ваши комментарии, кто, может, уже делал камины, пишите свои впечатления. И спасибо, что вы зашли ко мне на канал. И до скорых встреч. Всем пока-пока.